Я знаю, что вы сейчас будете выполнять композицию «Музыка да, громче». Музыкально. Класс, давайте. Быть не, да. Но даже если ты захочешь снова вернуться Моя самооценка, безусловно, поднимется Но я никогда не скажу тебе да-да Люди уходят, судьбы ломаются И это нормальным почему-то считается Вечно носит между сердцем и разумом Позже доходит, жаль, что не сразу Как же хочу, чтобы стало плевать

Анна Бастон в да. студии Ранковых хлорасаней в Ну вы запалили, Аню, мы вам даем ему. Глент питание отразу. Что это за песня такая, музыка громче на плей? А, это песня, которую я написала где-то месяца четыре назад. Вы сами написали? Конечно, я все песни пишу сама, mm -hmm. и вот это можно сказать новый этап, новое звучание, которое мы вот нашли. Мы эту песню делали вместе с, с Тим Янгом, это очень известный. Чоловік музыке, который работал uh -huh. с Мадонней, Зе Кіллерс, uh -huh. обладаючи гремі. В общем, он нам допомагав uh, по саунду uh -huh. в песне. Чи годинник ви відеокліпі розтрощили Так просто. Пятку взял и растручил. Ну, чей это был Ну, неважно, важно, чей это выдвинник, на самом деле тут все очень риторично. Собственно, песня о том, что каждая девушка должна быть сильной, если у нее случаются какие-то плохие моменты, вот там, допустим, в конкретном случае расставание. Вот, и можно очень долго э, с этим... Э, можно очень долго с этим бороться, да, и кто-то говорит, что время лечит, а сильная девушка, она должна вот найти свое место силы, либо внутри, либо действительно какое-то физическое, и все выбросить, выкинуть э, и начать новую жизнь. Собственно, эти часы как раз и отражали то, что я расстаюсь со всеми вещами и там музыкой, которая там напоминает а прошлое. Скажите, пожалуйста, все-таки про минулые мы вас не, не запетать вас не можем. А 2011 год, э, Гурт Рефлекс, э, вы работали в гурті один рік. Наскільки це було для вас вдалим початком кар'єри? Ну, во-первых, я бы не сказала, что это начало моей карьеры было, потому что если ну, говорить о том всех. времени, то я раньше еще, ну, до этого начала свой сольный проект уже как Анна Бастон. Вот если вы хотите спросить про работу в Москве с рефлексом, для меня это был определенный опыт, потому что с ними я объездила действительно пол-России с концертами, и это было, ну, в общем, песни, которые там скандируют все, это стадионы, и это колоссальный опыт. Поэтому mm -hmm. в этом плане действительно мне помогло. У нас все видео с вашего выступа в Москве, давайте под.

i'm no, sure no, no. В О, із своїх чому ви класно, кажете так. про себе так само критично? Навіщо краще кліп поставили? Насправді ви гарно виглядали на сцені. Я хочу вам сказати. Ну, для мене зараз головне, щоб слушали, що я пою, а не анісматрі, як я вигляжу. Ну скрізь на причина. Дивіться в одному із своїх інтерв'ю. Ви сказали, що не не могли відмовитись від пропозиції стати от учасницею російського гурту рефлекс. І власне через 8 місяців певний період пройшов. Життя, і ви сказали ні. Угу. Що зараз на вашому творчості? Що відбувається, і чому ви відмовились? Я отказалась, потому что я поняла на самом деле, какую музыку я хочу играть, что я хочу делать на сцене, и поэтому, когда я приехала снова в Киев, я, собственно, начала воплощать эти mm -hmm. все мои видения в реальности. Сейчас вот, как вы видели, у меня действительно крутые музыканты, которыми я горжусь, вот, и они не только исполняют функцию музыкантов, они действительно еще помогают вообще в создании mm -hmm. песен. А представьте их, где вы с ними познакомились? Это Женя, так. это мой сон-продюсер, и это Белл, мой гитарист. Ага. Да, познакомилась. Uh, с, Женей... с Женей мы работаем уже очень давно, и вообще мы, наверное, знакомы лет... 7 или 8. вот сначала это было просто вот на квартирниках там игра под гитару вместе, uh -huh. а потом это как-то вот там я становилась как личность, как музыкант Женя тоже со своей стороны, то есть э, вот Well э, он просто очень в многих играл уже в коллективах наших украинских uh -huh. и хорошие наши общие друзья посоветовали, сказали, что это классный парень, классный гитарист и действительно я им очень довольна. Ну он как картины, я якое здесь шел минимум Well мы ну, вы на Нам дуже подобаєтесь, ви круто граєте. Ти, будь ласка, що у вас зараз в особистому житті відбувається? У вас були там якісь розлучення серйозні? От, були які ні, ну, розлучення мається на увазі, розставання. Розлучення. Угу. Я маю... Правильно я говорю чи ні? Ну... Да, Вы написали да. какую-с песню, сняли клип, как режиссерка, После этого расставания. Да. Расскажите про это, будь ласка. Про расставание. Давайте я вам лучше расскажу про то, что сейчас в жизни. Давайте, ты ещё раз. Давайте. А, у меня сейчас буквально там, месяц назад мне мой парень нет, выруб. Два месяца назад предложил руку и сердце. Это произошло в Амстердаме на главной площади. Вот и при этом даже, в общем, такой там человек известный как Ленокс Люкс, он был, э, ну в общем, помогал в этом этом моем решении, которая, конечно же, сказала «да». А, и, собственно, сейчас уже планируем свадьбу, uh -huh. и где-то через, ну, в общем, весной, когда потеплеет, как раз все будет, Вы помните, все произойдет. В Киеве, произойдет. А? В Киеве помните, откуда то да, После... да, да, в Киеве. Да. Все для вас полностью было неочековано? Ну, как, скажем, мы до этого года уже встречались, поэтому это не совсем, скажем, неожидаемо было, но что это произойдет именно в этот момент, именно так, конечно, я не могла ожидать сукни уже себе убрали? Да, э Платье будет шить Валерия Ковальская. Она и моя подруга, и ага. дизайнер. Так что в этом уже точно мы определились. Уже наметили, какое оно должно быть. И вот обещаю, холеру. что оно будет точно не, необычное. Мы имеем фото с вашим нареченным. Можно его показать? Конечно. ласка, давайте подым. Уже показали. Так, я просто не помню. Я тоже не помню. В любом случае, Аню, кто ваша аудитория? Кто ваш слушатель? Все какие-то замужние люди, все молодь. На кого вы ориентируетесь? Моя аудитория – это девушки в основном, потому что мы песни они как раз адресованные ими больше всего ну они понимают меня или допустим по фидбэку э, мне пишут девушки именно там вконтакте в фейсбуке что спасибо большое там ваша музыка помогла спасла и так дальше это девушки которые сильные которые ну могут э, которые понимают что они в любом случае всего добьются в жизни угу. и там в отношениях они тоже будут там при привносить только какие-то сильная вещь, uh -huh. ну, то есть мудрая девушка. Ну, а э, девчине в жизни тяжело всего добиваться без поддержки, или легко? У вас есть какая-то поддержка? Я имею в виду, финансово для раскрутки, так? Или богато вам ставлять палец в колеса для вашей раскрутки? Да нет, на самом деле главное это талант и упорство. А все остальное, там, деньги, либо какие-то там возможности, удача, оно уже прибавится. Просто там кто-то свыше все видит и в любом случае там помогает этому осуществлению, если это действительно твоя цель и ты этого очень хочешь. А, но ну, у вас был период в жизни, когда вы активно принимали участие, и, возможно, даже не активно принимали, а поддерживали такую организацию, как ФМ. Man. Что сейчас у вас происходит с ними, чего вы товаришуете, или вы поддерживаете девчонок в разных Ну Это была как определенная разовая акция, то есть ну, я не вступала в их круги, вот. но сейчас это, это уже так давно было, что я даже не помню. Поэтому нет, мы сейчас с ними не общаемся, ничего. То есть я иногда просто наблюдаю о их каких-то сумасшедших поступках. Которые вы в принципе делают. поддерживаете их, так? Тобто, ну, можна казати, що ви там за їхні там соціальні культурні якісь агітації? Що ви скажем ні, зараз це до мене вже уже От В той момент да, і мало сенс. Угу. Ми з вами ще про поспілкуємось про багато цікавих тем. А зараз передаємо слово нашому новому ведучому новин е В'ячеславу Соломку. Здається, з першим ефіром він впорався непогано. Слава, про що ти там розпові синам?